Привет всем! Я бы хотел в Канаде продолжить псалты для нашей пользы. сегодня я бы хотел опять 33-й псалом почитать. Псалом Давида. Благословлю Господа во всякое время. Хвала ему непрестанно в устах моих. Господом будет хвалиться душа моя, услышат котки и вас веселятся величайте Господа со мной и превознесем имя Его вместе. Я всыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня. Кто обращал взор к Нему, те просвещались, и лица их, лица их не постыдятся. Все нищий возвал, и Господь услышал, и спас его от всех бед его. Ангел Господень ополчается вокруг боящихся его и избавляет их. Вкусите и увидите, как благ Господь. Блажен человек, который убывает на него. Бойтесь Господа, все, все святые его, ибо нет скудости у боящихся его. С кем не бедствуют и терпят голод, а ищущие Господа не те нужды ни в каком благе. Придите, дети, послушайте меня. Страх Господню научу вас. Хочет ли человек жить Л любит? Любит ли долгодетствие, чтобы видеть благо? Удерживай язык свой от зла и уста свои от кованных слов. Уклоняйся от зла и делай добро. Ищи мира и следуй за ним. Отче Господний обращены на правильную. и уши его их, но и ли, лица ли, ли, Господне против делающих зло, чтобы истребить земли тамать, память о них. Взывают правильные, и Господь слышит, и от всех скорбей их избавляет их. Близок Господь к сокрушенным сердцам и смиренных духом спасет много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь. Он хранит все кости его, ни одна из них не сокружится. Убьет грешника зло, и ненавидящие праведного погибнут. Избавит Господь, душу рабов своих, и никто из уповающих на него не погибнет.